Театр закрыт. Видны были тускнеющие огни оставленной гавани, да черное, как тушь, небо. Дул холодный сырой ветер. Мы чувствовали над собой тяжелые тучи. Чувствовали их желание разразиться дождем, но нам было душно, несмотря на ветер и холод. Мы, матросы, столпившись у себя в кубрике, бросали жребий. Раздавался громкий, пьяный смех нашей братьев. Слышались прибаутки. Кто-то на левотехе пел петухом? Мелкая дрожь пробегала у меня от затылка до самых пят. Точно в моем затылке была дыра, из которой сыпалась вниз по голому телу мелкая, холодная дробь. Дрожал я от холода и от других причин, о которых хочу здесь рассказать. Человек, по моему мнению, вообще гадок. А матрос, признаться, бывает гадже всего на свете. Гадже самого скверного животного. Потому что и оно имеет оправдание, так как подчиняется инстинкту. Может, я и ошибаюсь. Я как жизни совсем не знаю. Но мне кажется, у матроса больше поводов бронить и ненавидеть себя, чем у кого-либо другого. Человеку, который в любой момент может сорваться с мачты, скрыться навсегда под волной. Человеку, который помнит Бога только когда утопает или летит головой вниз. Нет нужды ни до чего и ничего ему на суше не жаль. Мы развратничаем, мы пьем много водки, потому что не знаем, кому и для чего нужна в море добродетель. Буду, однако, продолжать. Мы бросали жребий. Всего нас, незанятых, отбывших свою вахту, было 22. Из этого числа только двоим из нас могло выпасть на долю счастья насладиться редким спектаклем. Дело в том, что каюта для новобрачных, которая была у нас на корабле в описываемую ночь, имела пассажиров. А в стенах этой каюты было только 2 отверстия, которыми мы могли распорядиться. Одно из них выбелил я сам, тонкой пилкой, предварительно пробуравив стену штопором. Другое же вырезал ножом один мой товарищ. И оба мы работали больше недели. Одно отверстие досталось тебе. Кому указали на меня, а другое кому. Твоему отцу. Мой отец, старый горбатый матрос с лицом похожим на печеное яблоко, подошел ко мне и хлопнул меня по плечу. Слышишь, мальчишка, Сказал он мне: мы сегодня счастливы. Счастье в одно время выпало и тебе, и мне, мальчишка. Это что-нибудь да значит? Он нетерпеливо спросил: Который час? а было только 11. Я вышел из кубрика, закурил трубку и стал глядеть на море. Было темно, но надо полагать, что и в глазах моих отражалось то, что происходило в душе. На черном фоне ночи я различал образы. Я видел то, чего так недоставало в моей тогда еще молодой, но уже сгубленной жизни. 12. Я прошелся мимо общей каюты и заглянул в дверь. Новобрачный. Молодой пастор с красивой белокурой головой сидел за столом и держал в руках Евангелие. Что-то объяснял высокой худой англичанке. Новобрачная
молодая, стройная, очень красивая, сидела рядом с мужем и не отрывала своих голубых глаз от его белокурой головы. По каюте из угла в угол ходил банкир. Высокий, полный старик-англичанин с рыжим, отталкивающим лицом. Это был муж пожилой дамы, с которой беседовал новобрачный. Пасторы имеют привычку болтать по целым часам. Думала я. Он не кончит до самого утра. Час ко мне подошел отец и, дернув меня за рукав, сказал: Пора, они вышли из общей каюты. Я мигом слетел вниз по крутой лестнице и направился к знакомой стене. Между этой стеной и стеной корабля был промежуток полной воды. И сажи крыс через минуту Я услышал шаги старика отца. Он шел тяжело спотыкаясь о кули, ящики с керосином и бронился. Я нащупал знакомое отверстие. И вынул оттуда четырехугольный кусок дерева, который я так долго выпиливал. И я увидел тонкую, прозрачную кисию, Сквозь которую пробивался ко мне мягкий розовый свет. а вместе с этим светом до моего горящего лица коснулся удушающий. высшей степени приятный запах. Это было должно быть запах аристократической спальни. Но чтобы увидеть спальню, нужно было раздвинуть кисию двумя Что пальцами. я и поспешил сделать. Я увидел Бронзу, бархат, кружева. И все было залито розовым светом. в 1,5 сажениях от моего лица стояла кровать. Пусти меня к твоему отверстию. Проворчал отец и терпеливо толкая меня в бок. Твое лучше видно. А я молчал. Слышишь, мальчишка? У тебя глаза сильнее моих, и тебе решительно все равно, глядеть издали или вблизи. Тише, нас могут услышать. Новобрачная сидела на краю кровати, свесив свои маленькие ноги на мех. Она глядела в землю. Перед ней стоял ее муж, молодой пастор. Он что-то объяснял ей, что именно не знаю, шум корабля не давал мне слышать. Она слушала и отрицательно качала головой. Он говорил горячо, жестикулируя, сверкая глазами. «Черт, меня укусила крыса!» — сказал отец. Говорили новобрачные долго. Наконец пастор опустился на колени и, протягивая к ней руки, стал ее умолять. Она отрицательно покачала головой. Он вскочил и заходил по каюте из угла в угол. По выражению его лица, по движению рук я догадался, что он угрожает. Его молодая жена поднялась, подошла к стене, где я стоял, и остановилась возле самого моего отверстия. Она о чем-то думала, и я пожирал глазами ее лицо. Мне казалось, что она страдает, борется с собой, колеблется, но в то же время черты ее выражали гнев. Я ничего не понимал. Минут 5 мы простояли так, лицом к лицу. Потом она отошла и остановилась посреди каюты и кивнула своему пастору. Знак согласия должно быть. Тот радостный улыбнулся, поцеловал у нее руку и вышел из каюты. Через
Через 3 минуты дверь отворилась, и в спальню вошел пастор. Вслед за ним высокий, полный старик-англичанин, о котором я говорил выше. Он подошел к кровати и спросил о чем-то у красавицы. Та, бледная, не глядя на него, утвердительно кивнула головой. Англичанин-банкир достал из кармана какую-то пачку. Пачку банковых билетов должно быть. Пастор взял их, смотрел, сосчитал И с поклоном вышел. Старик-англичанин запер за ним дверь. Я отскочил от стены, как ужаленный. Я испугался. Мне показалось, что ветер разорвал наш пароход на части, что мы идем ко дну. Мой отец. Это пьяный, развратный человек. Взял меня за руку и сказал: Выйдем отсюда. Ты не должен этого видеть. Ты еще мальчик. Я вынес его по крутой извилистой лестнице наверх. Где уже шел настоящий осенний дождь. У меня нет... Да что ты мне скажешь, братан? Что я не прав, что это там аморально как-то, не так, как у вас? Что мы от